вас в очередном прямом эфире. Подумала, что нам пора с вами поговорить, обменяться новостями. И сегодня я хочу вам сообщить о ситуации с коронавирусной инфекцией в городе Якутске. Я полагаю, что вам обязательно нужно это знать. Ну, во-первых, на сегодняшний день у нас, конечно, большое количество людей выздоровело. И за это большое спасибо и нашим медикам, и нашим санитарным врачам, которые вовремя выявили, обнаружили, нашей полиции, которая все это время помогает, и медицинским работникам, и Роспотребнадзору. Это, конечно, хорошо. Но на сегодняшний день в городе Якутске у нас есть еще заболевшие, то есть это 4 заболевших, ну и 1 подозреваемый. Ну, можно уже считать, что заболевший, поскольку нашему республиканскому Роспотребнадзору предоставлено такое право, без подтверждения в Новосибирске, уже говорить о том, что человек действительно заболел. Все они находятся в инфекционном отделении, и я бы хотела сказать следующее. Для примера, вот одна из заболевших женщин, в самом начале объявления режима повышенной готовности, как мне рассказывают, приняла решение о самоизоляции. Казалось бы, совершенно верно. Молодец, правильно все. Но в наших семьях, у нашего народа принято друг друга поддерживать. И вот к человеку, который находился на самоизоляции, приходили родные. Они приносили ей продукты, они мыли ей полы, они оказывали ей всяческую помощь. Казалось бы, хорошо, молодцы, здорово. Но таким образом на сегодняшний день вот эти 10 человек, которые свою родственницу, находящуюся на самоизоляции, навещали, вероятно, они являются, кто-то из них, вероятно, являлся уже инфицированным переносчиком и заразили свою родственницу. Первый вариант. Второй вариант, не исключается, что она все-таки, конечно, куда-то выходила в город, может быть, за продуктами или как-то. Сейчас все это будут выяснять. Тем не менее, вот человек у нас заболел. Поэтому большая просьба, когда ваши старшие родственники или те, кто может себе позволить такое находиться на самоизоляции, находятся в доме, пожалуйста, все, кто считает, что должен навестить или как-то помочь своим родственникам, бесконтактно. Не посещайте их, не заходите к ним, не общайтесь воочию. Сейчас прекрасная видеосвязь и так далее. Пожалуйста, имейте это в виду. Я бы хотела сказать, что двое последних заболевших, они, никогда никуда не ездили. Они не контактировали с ранее заболевшими. И получается, что это наша уже местная, собственная, если можно так сказать, я условно говорю, я не врач, поэтому я изъясняюсь очень простыми словами, чтобы вы меня понимали. Поэтому это уже местный способ заболевания, и мы должны понимать, что среди нас в городе есть некоторое количество уже заболевших, инфицированных людей, которые являются носителями. Я в прошлый раз вам об этом говорила, и сейчас обращаю ваше внимание на то, что уже, помните, мы с вами 2 недели назад, когда разговаривали, я говорила, что 12-15% всех заболевших не имеют никакой клинической картины. То есть они выглядят как здоровые люди. На сегодняшний день, и вчера это на совещании у президента нашей страны Владимира Владимировича Путина было сказано, что уже 41% заболевших не имеют никакой клинической картины, и поэтому мы сегодня не можем сказать, сколько среди нас инфицированных людей. Будьте очень внимательны, будьте очень осторожны. Меня, очень настораживает цифра людей старше 65 лет, которые продолжают ездить на общественном транспорте, пользоваться социальными картами. Допускаю, что это работающие люди старше 65 лет, но тем не менее, когда объявляли режим повышенной готовности, и мы с вами первое время эту информацию восприняли, то количество таких поездок наших пожилых, она сократилось существенно.
ну, до 600 человек примерно в день, то спустя неделю, значит, мы имеем опять 800 с лишним под 900 человек старше 65 лет. Ну, то есть статистика говорит сама за себя. Пожалуйста, значит, будьте очень внимательны. Повторюсь, носители есть, носители среди нас. Ну, это уже как бы надо понимать, что это факт. И все будьте, пожалуйста, очень внимательны. Будьте внимательны к своим родным, близким. Будьте внимательны, передвигаясь по городу. Так, ну а теперь к вопросам. Так, если ожидается приезд студента из Москвы, все члены семьи должны уйти на самоизоляцию, даже если работают за продуктами, выходить можно. Так, ну, если есть возможность самоизоляции, конечно, необходимо самоизолироваться. Если приезжает у вас студент из Москвы, пожалуйста, если есть возможность отдельной комнаты и так далее. За продуктами, безусловно, выходить можно. Но, значит, определяйте одного члена семьи, который будет ходить за продуктами, не превращайте это в семейные походы, прогулки, значит, принимайте все меры предосторожности при возвращении в квартиру. Так, 109, бабушки, дедушки, их много, жатайские. Ну вот вопрос, будем выяснять. Так, ну правильно говорят, что аэропорт не мои полномочия, я по аэропорту никаких не могу принимать решений. Ради чего вся эта паника? Не паника, я считаю необходимым делиться с вами той информацией, которая мне известна. Потому что если что-то зная, я промолчу и не скажу вам, потом вы заболеете, заразитесь, я буду считать, что я поступила плохо. Поэтому все, что мне известно, я вам рассказываю. Ровно такие же, значит, меры предосторожности я принимаю по отношению к членам своей семьи, к своей маме, к своей дочери, к своей внучке. И поэтому ровно то же самое я советую вам. Так, по поводу автобусов. Но, значит, поскольку сейчас у нас некоторые предприятия заработали, то мы увеличили, значит, мы возобновили движение автобусов в дневное время после выхода указа, значит, возобновили. И если будет очередное движение, значит, мы увидим, что количество, значит, людей, которые ездят в автобусах, увеличивается, то, безусловно, мы количество автобусов увеличим. Дальше. Муниципальные бани работают. Поскольку они входят в систему ГОЧС, и, соответственно, людям, которые живут в неблагоустроенном жилом фонде, необходимо где-то мыться, поэтому муниципальные бани работают. Так, почему подняли цены на детское питание и продукты? Так, значит, мы контролируем на сегодняшний день ценообразование по 34 позициям, в том числе детское питание. Пожалуйста, после окончания прямого эфира напишите мне, где, в каком магазине подняли цены на детское питание. В рамках мониторинга, который мы осуществляем, мы выедем в эту торговую точку, значит, и проверим. Так, заблокируйте социальные карты людей старше 65 лет, что одно по одному, их на больничные и все. Ну, по сути, хоть и эмоционально написано правильно, люди старше 65 лет, работающие люди старше 65 лет имеют право получить больничный лист. Совершенно верно Ковалева Ирина пишет. Но на самом деле любое ограничение, ну, понятно, что могут быть какие-то необходимости очень серьезные, либо человек там незаменимый абсолютно на работе. Ситуации бывают разные, но, повторюсь, правильно, люди старше 65 лет имеют право получить больничный, значит, по первой просьбе. Так, значит, уменьшите, пожалуйста, интервалы между автобусами. Мы ведем часовой мониторинг движения автобусов, я повторюсь, решение, значит, будем принимать в случае, если мы увидим, что какие-то автобусы переполнены. Например, у нас переполнено 4-й маршрут, 14-й маршрут, 20-й маршрут переполнены, по ним мы принимали решение, интервалы сократили. Почему очень высокие цены на овощи? Опять же, уважаемые горожане, я прошу не задавать риторические вопросы. Если у вас есть просьбы, значит, какие-то жалобы, предложения, пишите конкретно. Если вы видите высокие цены на овощи, напишите, какой магазин, по какой цене, что продает. Мы в рамках мониторинга выедем, проверим. Сложно отвечать на риторические вопросы.
Так, онлайн-доставка была одежды, потом возврат самим, говорят, это магазин «Вассал». Сложно, не могу понять, о чем речь, не могу сказать. Дети вернутся в школу только в сентябре. Не могу на этот вопрос ответить, поскольку надо понимать, что все будет зависеть от конкретной эпидемиологической ситуации. Если мы с вами будем осторожны, если мы с вами будем аккуратны, будем принимать все меры значит, для безопасности себя и своих родных, все может, в принципе, довольно удачно сложиться для нашего города. Если нет, значит, могут действительно в сентябре вернуться, не знаю. Управляющие компании вообще не работают, бьют баклуши, по-моему, целыми днями, примите меры. Опять же, действительно очень много нареканий к деятельности управляющих компаний. Но я бы хотела, я всегда вас очень прошу об этом, пишите адрес, по которому вы проживаете, название управляющей компании, значит, что конкретно вас не устраивает. Но прежде всего, когда вы говорите и жалуетесь на работу управляющих компаний, то вы должны понимать, что управляющие компании, значит, нанимаете вы сами. Общим решением собственников вы, значит, нанимаете, по сути, свои управляющие компании. Это как вот хозяин и дворецкий. Муниципалитет, значит, ваши отношения договорные между управляющими компаниями и собственниками домов юридически довольно сложно нам в этом участвовать. Да, мы выписываем предписания, значит, которые они исполняют, некоторые не исполняют. Дальше лишать их лицензии, либо же еще что-то, значит, может управление Госжилнадзора. Это республиканская структура, либо же вы сами собственники, собравшись, нерадивую управляющую компанию решением собственников можете выгнать и нанять себе нормальную управляющую компанию. Повторюсь, только собственники решают, какая управляющая компания должна работать. К сожалению, управляющие компании на сегодняшний день пользуются тем, что жители бывают инертны, жители не знают своих прав, либо же, ну, как по каким-то причинам общие собрания не собирают, и поэтому в буквальном смысле садятся вам на шею и начинают за ваши же деньги, собственно говоря, плохо с вами обращаться. Ни в коем случае этого не допускайте. Какие магазины могут открыться? Сегодня вечером у нас был оперативный штаб у главы республики Арсения Сергеевича Николаева. На оперштабе он сообщил, что буквально сегодня он подпишет, значит, новый указ, в соответствии с которым, значит, будет разрешено работать, открыться отдельно стоящим специализированным магазинам. Повторяю, отдельно стоящим специализированным магазинам. Это не торговые комплексы, это не универсальные магазины, специализированные магазины. Поэтому давайте дождемся указа, внимательно все вместе его прочитаем, и, значит, после я дам вам более конкретные сообщения. Дальше. Значит, будет разрешено в соответствии с этим указом открыться медицинским клиникам и салонам красоты, у которых есть медицинские лицензии. Медицинские лицензии. Всем остальным нельзя. Значит, соответственно, вот Юнгпо 14 пишет, что он очень оброс, как бомж. Вот когда откроются, обратите внимание, у кого есть, значит, медицинские лицензии, полагаю, что мужские мастера там тоже будут работать. Штрафуют господа правоохранительных органов. Ну, видимо, о штрафах новых, да. Действительно, 12 апреля МВД, значит, получила полномочия и права штрафовать нас с вами за нарушение правил поведения при режиме повышенной готовности. За нарушение, например, правил самоизоляции и так далее. Значит, это действительно новая статья в Кодексе об административных правонарушениях Российской Федерации. Называется она «Невыполнение правил поведения». Штрафы там довольно серьезные. На физических лиц штраф от 1000 до 30 тысяч рублей, на должностных лиц от 10 тысяч до 50 тысяч рублей.
Вот. На предпринимателей без образования юридического лица от 30 тысяч до 50 тысяч рублей тоже, и на юридические лица от 100 тысяч до 300 тысяч рублей. Но надо понимать, что значит, полиция не действует оголтело, значит, они все обстоятельства внимательно рассматривают. Ну, должна сказать, по городу Якутску сегодня по этой статье 20.6.1 уже сформировано 20 дел. 20 дел. Это вам для сведения. Продавцом в торговом центре многодетная мама в столичном рынке. Если не работаешь, то зарплаты нет. Я бы хотела вам сказать, что все, значит, кто потерял доход, не имеет никаких трудовых отношений, значит, с каким-либо работодателем, вы должны, я вам настоятельно советую, значит, встать на учет в качестве безработных. В качестве безработных. Для этого зайдите на портал «Работа в России». Наберите просто в гугле «Работа в России», значит, или латинскими буквами трудвсем.ру, и, значит, необходимо, значит, заявление вы можете через этот портал подать, и вас в определенное время пригласят, и, значит, собственно, вы должны будете уже стать безработным, и на самом деле стоит это сделать для того, чтобы получать пособие по безработице. Пособие по безработице, значит, на территории центральной группы улусов, к которым относится город Якутск, составляет от 16 982 рублей до 20 621 рубля в месяц. Да, скажет кто-то, небольшие деньги, но все-таки лучше, чем ничто. На продукты должно хватить, поэтому, пожалуйста, я каждый раз об этом говорю и пишу. Значит, заходите на портал, значит, и регистрируйтесь, портал «Работа в России», регистрируйтесь в качестве безработных, пособия хоть будете получать. Так, дальше. Почему полиция перестала рейды делать? Нет, неправда, полиция работает. Почему прибывших не помещают в обсерватор? Вот интересно. Значит, в соответствии с указом главы Республики Саха-Якутия, все, кто прилетели в город Якутск, значит, ну и вообще в другие города республики, в улус прилетели, из других субъектов Российской Федерации, значит, должны самоизолироваться на 14 дней. Если вам известно, что человек откуда-то прилетел и не самоизолировался, вы можете сообщить в полицию. Значит, спрашивают, можно ли съездить на дачу. На дачу съездить вы можете, значит, но, пожалуйста, значит, опять же, если вы едете общественным транспортом, то примите все меры, значит, безопасности. Если есть возможность, езжайте на личном транспорте. Если есть возможность, вызывайте такси. Постарайтесь минимизировать посещение людных мест и минимизировать количество контактов. Понимаю, не у всех есть деньги, но любыми доступными для вас способами постарайтесь минимизировать контакты с большим количеством людей. Так, какая помощь будет отказа автобусникам? Так, отказа автобусникам. Так, ну, по водителям автобусов, значит, мы сейчас принимаем меры, значит, принимаем меры по их поддержке, мы, значит, приостанавливаем выплаты по микрозаймам, там, по процентам смотрим, мы сейчас смотрим, чтобы снизить коэффициенты, мы сейчас, значит, налоговые послабления мы будем поддерживать, конечно. Так, самоизоляцию продлевают, но, безусловно, все же знают, до 30 апреля. До 30 апреля. Мы живем на даче, продукты привозят, значит, наши дети их не будут штрафовать. Так, значит, стоматология откройте. Медицинские учреждения, они работают, и по острой боли они помощь оказывают. Более того, все медицинские клиники, я повторюсь, которые имеют, значит, медицинскую лицензию, откроются, значит, в соответствии с указом главы, который мы ждем сегодня. Ждите, смотрите в новостях, читайте, значит, текст указа главы республики сегодня должен уже появиться, ну, завтра утром точно его увидите. Прямой эфир только для жителей Якутска, но, значит, по жителям города Якутска, ну, прямой эфир, он, конечно, для всех,
Но поскольку я являюсь все-таки главой города Якутска, то я уполномочена говорить о проблемах города Якутска. Просто на остальные вопросы я не смогу вам ответить. Так, конечно, смотрите, пожалуйста. Про парикмахеров ответила. 17-й квартал почему не дезинфицируют? Опять же, 17-й квартал дезинфицируют. Дезинфицируют. Если у вас есть какие-то, значит, жалобы по конкретному дому, пишите, пожалуйста, конкретный адрес. Вопрос был по бомжам. Значит, с бомжами мы работаем, мы занимаемся. Мы 2 недели, значит, профилактику проводили, помещали их, значит, 33 человека мы поместили в социальные дома, обнаружили 3 больных туберкулезом, определили их на лечение. Эта работа проводится. Но вы поймите, что никто не имеет права человека, даже если он без определенного места жительства, куда-то запереть, потому что лишение свободы человека, ограничение его свободы – это нарушение его конституционных прав. Но мы этим занимаемся. Так, город тонет, работники ЖКХ работают до 1-2 ночи. Будет ли доплата? Качают помпами, оплатили зарплату меньше, чем полагается. Будет ли доплата работникам ЖКХ? Еще раз. Значит, все индивидуальные предприниматели, которые привлекаются к дополнительным работам, значит, по городскому хозяйству, оплачивается, значит, оплата по договору. То есть предприниматели соглашаются на этот договор, они по этому договору деньги получают. Если речь идет о муниципальном предприятии, то, пожалуйста, напишите мне в заявлении, значит, какому работнику, какого предприятия, за какой месяц, почему заплатили меньше, я буду разбираться. Повторюсь, поймите меня, пожалуйста, отвечать на риторические вопросы, почему меньше платят, это очень сложно. Так, работники Ростелекома ходят на вызовы по домам без защиты. Принято, с Ростелекомом завтра я свяжусь, руководству скажу. Как онлайн стать на биржу труда? Повторюсь еще раз. Значит, пожалуйста, зайдите на портал «Работа в России» и подайте заявление. Так, бродячие собаки увеличились. Бродячие собаки пока не увеличились. Вы понимаете, там есть определенная сезонность. Пока нет, но боюсь, что скоро будет. Так, майские праздники отменяют. Значит, ну, по 1 мая, майские праздники, по 1 мая, значит, 1 мая, парад в том виде, в котором мы привыкли, он, конечно, отменен. Все мероприятия переведены в онлайн. Это решение профессиональных союзов Республики Саха-Якутия. Про 9 мая пока ничего сказать не могу. Значит, поэтому ждите информацию дополнительно. Что положено ребенку-инвалиду, проживает фактически в городе Якутске, если нет прописки? Я очень сожалею, значит, если нет прописки, то вам необходимо обратиться, значит, по месту прописки ребенка. Когда в аптеку поступят маски? Боюсь, что не скоро. Масок не хватает вообще медицинских, не только в городе Якутске, по всей Российской Федерации, масок не хватает в мире. И поэтому все сейчас маски, которые поступают в республику, они распределяются между медицинскими учреждениями. Мы с вами все понимаем, что нашим медикам, которые находятся сейчас на самом ответственном участке работы, эти маски гораздо нужнее, чем нам с вами, поскольку это все-таки профессиональный риск. Мы с вами должны маски шить самостоятельно. Я тоже хожу, как правило, в самошитой маске, поэтому здесь ничего такого нет. Так, родительский день спрашиваете. Значит, ну смотрите, все пасхальные мероприятия, значит, владыкой рекомендовано перенести в онлайн. Молитвы перенести в онлайн, значит, нам уже рассказывают всем, как можно осветить куличи и так далее. Полагаю, что вот в этом же ключе родительский день, ну давайте подождем, что нам скажут, что нам рекомендуют. Ну вообще во всех городах, конечно, где есть риск серьезного распространения, все кладбища закрыты. Ждите в ближайшее время, мы решение, значит, опубликуем. Так. Почему не закрываете строительство, дорожную отрасль, алкомаркеты? Строительство, значит, отнесено правительством Российской Федерации к тем отраслям, у которых непрерывный цикл работы.
значит, там есть мокрые процессы, определенные температуры, значит, связанные с температурой и так далее, поэтому строительство не закрывается. Дорожная отрасль у нас пока не начала работать, но она начнет работать в соответствии с утвержденными графиками, поскольку это тоже, значит, жизнеобеспечение. Алкомаркеты. Алкоголь, как бы мы, значит, не противились этому, как бы нам это не нравилось и так далее, он относится к продуктам питания в соответствии с классификацией. Он относится к продуктам питания, поэтому работают. Сегодня на оперативном штабе у главы республики, значит, прозвучала информация от министра внутренних дел республики Владимира Николаевича Прокопенко о том, что за прошедшую неделю преступность снизилась, поэтому, значит, нельзя говорить о том, что алкомаркеты работают и преступность повышается. Так, по дезинфекции. Коллеги, главы управ, пожалуйста, когда вы видите свои адреса, отвечайте. Я не понимаю, почему главы управ у нас сидят, молчат. Видите свои, значит, адреса, пожалуйста, отвечайте. Про зараженного бомжа неправда. Зараженного бомжа нет. Так. Значит, департамент экономики, смотрите, Лермонтова, огурцы стоят 400 рублей, надо провести мониторинг. Так, сухой паёк почему не дают всем школьникам? Сухой паёк и не положен всем школьникам, потому что сухой паёк положен только тем, кто ранее бесплатно кушал в школах. Кто раньше детишки бесплатные, значит, обеды в школах получал, те и получают сухой паёк. На остальных не предусмотрено. Помогаем прежде всего тем, кому это особенно необходимо. Так, как быть с транспортными картами, так как срок истек, покупали перед карантином. Так, задачу я такую поставила, на 5 дней продляли, но, значит, необходимо принимать решение о том, чтобы продлить эти социальные карты, карты транспортные дальше. Так, транспортные карты, берегите себя лично, вы нам нужны. Спасибо большое, вы тоже себя берегите. Карантин продлят ли до конца мая? Сегодня никто ничего не может сказать. Это зависит от того, как будет распространяться, значит, вирус у нас в городе. Воспитательница отправляет в отпуск без содержания. Правильно ли это? Так, напишите заявление на мой электронный адрес, он указан в профиле наверху, поэтому если я на какие-то вопросы не ответила, или задайте после прямого эфира, значит, в комментариях. Если случай индивидуальный, не хотите, чтобы все это читали, то, пожалуйста, напишите заявление, отправьте на мою электронную почту. Еще раз говорю о том, что, значит, я не читаю директ. Я об этом говорила и всегда повторяю. Прошу меня понять правильно. В директ ничего не пишите, я его не читаю. Так, консоль по асфальту. Где ваш консоль по асфальту? Контроль, наверное, по асфальту. Значит, ну, подождите. Значит, да, вот присоединился мой заместитель Евгений Григорьев. Пожалуйста, значит, что касается пассажиропотока, можете ему писать. Контроль по дорогам он есть. Буквально в субботу-воскресенье контроль по дорогам тоже проезжался, по новым дорогам посмотрели, водоотведение, значит, работает. Есть проблема с лотками водоотведения, но лотки водоотведения – это сезонная проблема. Сейчас вот температурная. Ночью лотки подмерзают, днем их отмерзают, поэтому есть вот такая вот вещь, надо немножко потерпеть. Так, автобусы пускайте в нормальном режиме, не копите людей. Я вам еще раз говорю, мониторинг ведется, будет необходимость, запустим автобусы в большем режиме. Но, повторюсь, режим самоизоляции в рамках объявленного режима повышенной готовности никто не отменял. Если ходят автобусы, это не значит, что нужно всем ездить. Мы посчитали, у нас утром-вечером ездит 4000 людей, которые действительно работают. Днем еще какая-то часть ездит, люди со свободным графиком работы и так далее. Но, повторюсь, у нас в автобусе, значит, совершается 30 тысяч поездок в день. То есть никто толком режима самоизоляции не придерживается. Но я сейчас хотела бы, пользуясь случаем, поблагодарить тех людей, которые ответственно относятся к своему здоровью, здоровью своих близких, приняли семейное решение о самоизоляции. Я знаю очень много таких семей. Большое вам спасибо за вашу сознательность и ответственность. Управа, Сосярский округ не работает, как на них воздействовать? Повторюсь еще раз.
Если есть конкретные, значит, если есть конкретные жалобы, конкретные, значит, какие-то вот факты, где управляющая компания не работает, пишите заявление. Значит, голословно или вот так риторически прошу вас, значит, сложно отвечать. Так, не отключайте социальные карты. Ну, как бы и не планируем пока. Но просто вы должны понимать, все пенсионеры, которые туда-сюда ездят, вы должны понимать, что все это отслеживается, все ваши поездки отслеживаются. Это может повлиять на выплату второй части, значит, вот материальной помощи, которая вам положена. Спасибо, Шет. Пожалуйста, учитесь хорошо, будьте отличниками. Значит, сухой паек, первая партия сухих пайков, она была роздана на 16 дней. На 16 дней. В связи с тем, что карантин у нас до 30 числа формируется второй поток, значит, сухого пайка. Об этом я вам сообщу позже, о составе, когда будут раздавать, пока формируется. То, что получили сухой паек, это на 16 дней. Так, продам маски. Дмитрий ЕКТ Райдер. Вот запомните, пожалуйста, этого человека. Запрещено продавать медицинские сертифицированные маски не иначе, как в лечебных учреждениях или аптеках. Поэтому больше мне сюда такие объявления не пишите, если не хотите, чтобы к вам пришли с проверкой. В городе есть переносчики и ходят по магазинам. К сожалению, да, в городе есть переносчики, неустановленные переносчики. Значит, но это как бы обычная история для развития эпидемий. Когда количество заболевших переходит значит, определенное количество, дальше уже установить бывает сложно. Платежи за ЖКХ повысились. Почему? Опять же, напишите, пожалуйста, ваш адрес, по которому вы проживаете. Напишите, значит, управляющую компанию или ТСЖ. Напишите свою квартиру. Мы посмотрим по биллингу, установим, повысилось или нет. Хорошо? Вы когда пишете вот риторические вопросы, почему? Я не могу сказать почему. Покажите мне ваш квиток, покажите квитанцию. Не хотите, чтобы видели все? Отправьте по электронному адресу, который указан наверху моего профиля. Про аэропорт я отвечала, больше отвечать не буду. Так, да вы сговорились, что ли? Почему выросли цены на имбирь, чеснок и лимон? Пожалуйста, не задавайте больше такие вопросы. Почему? Я еще раз говорю. Если вы увидели, что где-то очень дорого стоит чеснок, лимон или этот, напишите мне конкретно. В магазине таком-то я считаю завышены цены на лимон, имбирь и еще какие-то вещи. Пишите конкретно в каком магазине. Значит, когда откроют детские сады? Детские сады откроют после того, когда будут закончены все ограничительные мероприятия. То есть пока до 30 апреля, дальше смотрим. Если у нас инфекция будет распространяться и не сможем ее остановить, то, значит, режим ограничений он будет продлен, и еще какое-то время будем сидеть на самоизоляции или работать в ограниченном виде. Так, Лермонтова 69, постоянно льется канализация. Так, управы, пожалуйста, отвечайте своим. Гемиин тонет. Ну, ладно, гемиин тонет. Напишите, какой адрес, какой двор. Значит, как жить? Дохода нет. Повторяю, зарегистрируйтесь в качестве безработного, хотя бы 19-20 тысяч, но каждый месяц будете получать. Информация по медцентру. Информация по медцентру размещена на всех новостных сайтах. Значит, официальный комментарий генерального директора медицинского центра, значит, размещен во всех новостных ресурсах основных. Пожалуйста, там прочитайте, я его слова пересказывать не буду. Так, если я в маске, могу ли я выходить в город? Если вы находитесь в режиме самоизоляции и вам очень нужно выйти в магазин, то, конечно, вы можете выйти в магазин, значит, вот погулять с собакой, можете сходить в аптеку, но в пределах очень, значит, как сказать-то, в очень ограниченном времени постарайтесь сделать это быстро и как можно меньше. Если ты в маске и в перчатках, это не значит, что ты можешь разгуливать по городу.
Потому что я убеждаюсь, что не все люди при возвращении домой, значит, умеют правильно дезинфицироваться, умеют правильно снимать одежду, правильно снимать маски. То есть вы походите по городу, потом зайдете домой, неправильно снимете маску или не там бросите предметы, там сотовый телефон, ключи, еще что-то, и вот она, инфекция у вас уже дома. Поэтому вот решение, выходить, не выходить, все-таки каждый должен принимать для себя сам. Если вы считаете, что вам на все плевать и вы можете гулять в городе, ну, как бы... Хивусы 1500 рублей – это дорого. Значит, вопрос услышала. Министерству транспорта мы это передадим. Так, почему Покровск не сидит на карантине? Поговорю сегодня с Федором Михайловичем Борисовым, спрошу, не могу сказать, не мои полномочия. Так, сказали, что вы неофициально работали. Я не могу вот эти вот... Не могу вопросы, извините, вопросы очень быстро идут, я не могу их вниз перелистать, не успеваю совершенно. Так, ну, если у вас не было официального дохода, как я понимаю, вы получали зарплату в конверте, к сожалению, такое бывает, то вы должны понимать, что устраиваясь на работу вот так, ну, понятно, что не все могут найти работу там официальную, с трудовой книжкой, социальным пакетом, работают люди, где могут, я все понимаю. Но вы должны понимать, что в таких ситуациях вы, конечно, будете незащищены. Никакой трудовой кодекс вас не защищает, никакая трудовая инспекция, ни прокуратура. Поэтому, еще раз, настоятельно рекомендую зарегистрироваться в качестве безработных. Если вы зарегистрируетесь в качестве безработных на портале, значит, «Работа в России», наберите в Гугле, в Яндексе, где вы там набираете «Работа в России», зайдите на этот портал, посмотрите, как надо зарегистрироваться. Пособие по безработице в городе Якутске от 16 982 рублей до 20 621 рубля в месяц. Так, а сама-то дома находится? Нет, я не ушла на самоизоляцию, я каждый день работаю, но вы не беспокойтесь, предпринимаю все меры безопасности. Подростков стало очень много на улице, спрашивают. Ну, действительно, да, сегодня вот я увидела фотографии, там дети в футбол играют и так далее. Но это степень ответственности родителей за своих детей. Ни одна служба не может сейчас ходить по городу, гонять детей, что-то с ними делать. Все-таки это задача родителей. Каждый родитель должен беспокоиться о здоровье своего ребенка. Вы же видите, что очень быстро развеялся миф о том, что молодые не болеют. Молодые болеют. Молодые, к сожалению, и болеют, и в других регионах, в Москве в частности, молодые еще и умирают. И дети болеют. Поэтому, значит, пожалуйста, берегите своих детей, это ответственность родителей прежде всего. Когда пойдет пик болезни? Ну, повторюсь, я не эпидемиолог, я не вирусолог. То, что я скажу, это то, что я прочитала так же, как и вы. Вчера на совещании, значит, у президента Российской Федерации прозвучала информация, что у регионов есть еще 2-3 недели подготовиться вот к пику болезни. Поэтому из этого я делаю вывод, что, значит, пик мы с вами ожидаем через 2-3 недели. Но повторюсь, я все-таки не специалист, я не медик, я не санитарный врач. Я могу ошибаться, но это то, что прозвучало вчера на совещании. Так, хорошо, адреса видим, адреса записываем. Скажи, пожалуйста, почему главы управ не отвечает? Почему молча сидит? Так, Инстаграм я веду сама. Как могу, так и веду. Оказывается, довольно сложно к 50 годам становиться блогером. Не на все успеваю отвечать, но стараюсь. Поэтому, если я по каким-то причинам на ваш вопрос не смогла ответить, пожалуйста, не поленитесь, повторите его еще раз. Вы видите, вал вопросов очень большой, мне сложно отвечать. Куда обращаться по первокласснику будущего года? Значит, в управлении образования, во-первых, у управления образования есть, значит, вполне себе работающий аккаунт вот в этом же Инстаграме. Можете написать им в директ, можете написать им в комментариях, можете позвонить по телефону в школьный отдел, можете направить заявление мне на электронный адрес. Значит, поэтому у вас есть самые разные способы, куда обратиться по поводу первоклассников.
Ипотека и кредиты, как оплачивать? Значит, это зависит от банка, в котором вы получили ипотеку и кредиты. Ну вот, в частности, Сбербанк и прочие банки сейчас, они объявили, значит, мораторий на выплату, значит, ипотечных кредитов, потребительских кредитов. Зайдите на сайт своего банка, значит, и посмотрите, какие сегодня есть условия для тех, кто потерял работу, кто потерял доходы, значит, или, не дай бог, заболел. Пожалуйста, смотрите на сайте банков. Так. Так, как глава города Якутска, на якутском языке написано, пожалуйста, остановите въезд-выезд из города Якутска. Значит, ограничения те или иные принимаются на уровне правительства. Мы столичный город, поэтому, конечно, мы имеем важное значение для жизнедеятельности всей республики. Поэтому ограничивать я ничего не могу, и пока таких решений приниматься не будет. Значит, но мы с вами должны понимать. Вот хорошо, что этот вопрос вы затронули, значит, отвечу. Прежде чем ехать в деревню к родным, поймите, что не в каждой деревне, не в каждом районе есть возможность оказания высококвалифицированной медицинской помощи. Я вам сказала о том, что 41% людей, заболевших, не подозревают о том, что они заболели. Вы можете привезти вирус в свою деревню, в свой район, в свой родной город, где не будет должного количества коек, где не будет должного количества, значит, компьютерных томографов, аппаратов вентиляции легких. Готовы ли взять на себя ответственность, чтобы заразить своих родных, своих соседей на своей малой родине? Поэтому, пожалуйста, из города Якутска не выезжайте. И все, кто меня слышит из других городов и районов нашей республики, из других улусов, пожалуйста, по возможности ограничьте приезд в город Якутск. Понимаю, что по работе кто-то ездит, кто-то закупается продуктами для своих магазинов там, и так далее, да, но, пожалуйста, ограничьте приезд в город без лишней необходимости. Строительный рынок могут открыть или нет? Строительный рынок нет, не будет открыть, потому что это торговый центр. Торговые центры не открываются. Строительные материалы сейчас можно заказать по интернету. Пожалуйста, поищите, погуглите. Есть такие, значит, сайты, где можно заказать. Хозмаркет поднял цены на дезинфицирующие средства. Так, департамент предпринимательства, пожалуйста, вы меня слышите, необходимо проверить с руководством и с владельцами хозмаркета, переговорить, в чем там дело. Так, значит, вы заболели? Нет. У меня, вот я говорю, я постоянно проветриваю, в прошлый раз рассказывала и сейчас рассказываю, я постоянно проветриваю, да, есть небольшой насморк, но не волнуйтесь, я не болею. Главы управ не самоизолировались, главы управ все на местах, все работают, заместители по ЖКХ все работают в управах. Летние лагеря, ну, пока не могу сказать, ну, я надеюсь, что к лету мы вирус с вами, эпидемию эту преодолеем, и детишки смогут оздоровляться в летних лагерях отдыха. Значит, как город готовится к ледоходу? Хороший вопрос. Мы столкнулись в этом году с тем, что имеется очень серьезная обводненность грунтов. Серьезное насыщение грунтов водами. И не только поверхностными осадочными, да, явлениями, но и есть определенные подземные, значит, воды. И я полагаю, что это в том числе связано и с тем, что у нас с вами зима была и теплая, и зима была снежная. Все, кто давно живет в городе Якутске, а я живу в городе Якутске всю свою сознательную жизнь, подтвердят мои слова, что за последние 14-15 лет не было такого объема снега. Поэтому, конечно, есть все предпосылки для того, чтобы считать, что у нас в этом году с вами будет еще и паводок. Поэтому мы сейчас уже начали готовиться к паводку. Очень серьезные мероприятия, поэтому все, у кого дачные участки находятся в зоне подтопления, прошу заранее принять меры, паводок, скорее всего, будет. Надо готовиться. У нас с вами нынче год високосный, полный всяких сюрпризов и событий, поэтому если будет паводок, значит, никто и не удивится. Так, ну, так, Стадухина, ты закрой аэропорт.
Уважаемые друзья, давайте мы будем с вами относиться друг к другу с уважением. Значит, не будем переходить на какие-то крайности. Пишите ровно, спрашивайте корректно, значит, пишите адреса. Поэтому на такие вещи я бомж, что делать? Но при этом, значит, я смотрю, у вас и телефоны, и аккаунты, все такое. Значит, обратитесь, пожалуйста, в социальные службы. Значит, вас могут определить в социальные дома. Мы в этом году поддерживаем три организации, которые оказывают услуги людям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации, в том числе и лицам без определенного места жительства. На это город Якутск выделяет на работу вот с такими лицами порядка 6 миллионов рублей, и это только город Якутск. Значит, есть еще по линии Министерства труда и социальной защиты, поэтому, в принципе, вам помогут, обращайтесь. Так, карты можно сдать в Алмаз-Регенбанк, деньги возвращают. Ну, вот хорошая информация. Так, школы в мае тоже дистанционно? Не могу сказать, значит, пока рано. Пока рано. Так, аукционы весенне-летней торговли перенесут? Ну, скорее всего, перенесут, да. Сейчас как бы мы пока не готовы об этом говорить. Что с ЗАГСом? Ну, ЗАГС, равно как и МФЦ и прочие, они все работают по предварительной записи, поэтому, значит, заходите на сайт госуслуг, там вся информация есть. Вообще всем пора зарегистрироваться на сайте госуслуги.ру, и все там прекрасно видно. Так, оштрафуйте, пожалуйста, Александра Игнатьева, ну, воду толкает, без палева работает. Сухпайки я ответила. Выдали на 16 дней, следующую еще выделим. Не на каждую неделю, на определенные даты. Так, адрес Лонгинова вижу. Так, ну вот, руководителя службы эксплуатации городского хозяйства я вижу, отвечает на вопросы. Спасибо большое, Аял Анатольевич. Помогайте мне, вопросов очень много, я не успеваю. Сколько больных в городе Якутске вирусных? Ну, я сказала, что на сегодняшний день их у нас 5. У нас их 5, но беспокоит то, что у нас есть очень большое количество заболевших с диагнозом внебольничная пневмония. Таких у нас 44 человека. И опять же повторюсь, на сегодняшний день мы достигли такой фазы развития заболевания, что, значит, источники заболевания, контакты на сегодняшний день уже неизвестны, и сколько у нас находится среди нас с вами инфицированных, тоже неизвестно. Опять охота. В прошлый раз говорила, сейчас тоже говорю. По охоте я не решаю. Следите за аккаунтом главы республики. Значит, у Арсения Сергеевича хороший аккаунт, очень информативный. В телеграм-канале также есть. Значит, пожалуйста, там смотрите. Про охоту он решение озвучит. Про количество вирусных больных в Якутске я сказала. Никто не знает сегодня, сколько инфицированных, заболевших людей в городе Якутске. Вообще говорят о том, что когда начинаются серьезные вот такие эпидемии, то можно говорить о том, что количество инфицированных в сообществе составляет порядка 1%. У нас с вами в городе Якутске официально проживает 338 тысяч человек. Официально. Неофициально, вы все понимаете, больше. Кто-то проживает без прописки, кто-то приехал временно. 338 тысяч человек. Ну вот считайте, 1 тысяча людей инфицированных теоретически, то есть это 3 тысячи, ну 3,5 тысячи людей инфицированных можно, значит, считать инфицированными. Это очень серьезно. Поэтому будьте еще раз, будьте очень внимательны к себе, к своим родным. С вахты Алдана, как доехать домой, не могу ответить на этот вопрос. Так, Покровский тракт к какой управляющей компании относится? Очень много поступает заявлений, значит, откачайте лужи, значит, сделайте дороги с садово-огороднических товариществ, дачных кооперативов. Поддержание дорог в надлежащем состоянии в садово-огороднических товариществах, дачных кооперативах, значит, дачных поселках – это работа дачных кооперативов. Откачкой луж с дач, содержанием дорог на дачах город Якутск пока не имеет возможности заниматься, мы этим не занимаемся. Это пока, значит, как бы нам сейчас городские улицы, значит, частного сектора необходимо, ИЖС, значит, необходимо отработать, поэтому
Когда выплатят компенсацию детям-инвалидам, если пропустили в списке? В прошлый раз я называла номер телефона социальной защиты. Еще раз мне напишите, пожалуйста. Номер телефона социальной защиты. Значит, вот все, кто имеет детей-инвалидов, которые... Нет, это не те номера. Значит, которые не попали в список, необходимо обратиться в управление социальной защиты. Номер телефона сейчас мне напомнят, скажут. Так... Напротив Аюнского люди ходят в кинокабинки. Спасибо. Проверим. Так. Ну, вопросы однотипные. Почему у работающих не берут анализы на коронавирус? Никакого вируса нет. Пока, значит, анализы на коронавирус берут по показаниям. У всех подряд не берут. Если у вас есть симптоматика, то, конечно, у вас анализы возьмут. Значит, всем руководителям, вот, кстати, ощущение, что вируса нет. Все руководители предприятий в соответствии с указом главы Республики Саха-Якутия должны проводить определенные мероприятия. На этой неделе мы контроль работы предприятий усилим. Должен быть входной температурный контроль, значит, должны быть средства дезинфицирующие, должна соответствующим образом проводиться дезинфекция. Вот эти все вещи, значит, буквально с завтрашнего дня мы начнем проверять. Значит, тоже касается торговых центров. Вот здесь я бы хотела к вам обратиться, уважаемые горожане, с просьбой. Если вы видите, что в торговых центрах нарушаются санитарно-эпидемиологические требования, которые сейчас всем известны, по социальному дистанцированию 1 метр, если продавцы без масок, если продавцы без перчаток, если, значит, вы видите, что ненадлежащим образом, значит, прилавки расположены и так далее, да, что вы толкаетесь там, не можете 1 метр друг от друга находиться с социальной дистанцией, пожалуйста, сообщайте мне или сообщайте, значит, по любым известным вам телефонам, значит, ну, пожалуйста, конкретно адреса, потому что вы пишете «Хозмаркет, продавцы без перчаток». Какой хозмаркет? Их много в городе, адрес указывайте, будем выезжать, проверять. Значит, все предприятия, в том числе, значит, магазины, которые работают, значит, службы, которые работают, в случае нарушения санитарно-эпидемиологических правил будут закрыты. Если в городе Якутске, значит, мы с вами не удержим, я повторяю это и буду повторять, если мы с вами не удержим количество заболевших в городе Якутске, то все предприятия, все магазины, все будут закрыты. Поэтому, пожалуйста, значит, все придерживайтесь правил. Про парикмахерские ответила. Для тех, кто присоединился к прямому эфиру сейчас, повторю еще раз. Значит, ждем сегодня указ главы республики, в котором, значит, будет разрешено открыться салонам красоты, которые имеют медицинскую лицензию. Если, значит, в салоне красоты есть медицинская лицензия, они откроются, значит, интересуйтесь, есть ли там парикмахеры, ну, как правило, есть. Мужские мастера, дамские мастера, пожалуйста, узнавайте, можно будет подстричься. Вот ко всем парикмахерам, значит, салонам красоты, которые откроются, сразу говорю, пожалуйста, установите предварительную запись, чтобы у вас в помещении не было большого скопления людей, чтобы вы могли контролировать и держать социальную дистанцию. Все магазины специализированные, которые откроются завтра в отдельно стоящих зданиях, специализированные магазины, пожалуйста, примите все меры для разграничения, значит, торговой площади, расставьте прилавки таким образом для того, чтобы люди могли находиться, значит, при покупке на расстоянии, значит, 1 метра. Айгуль, Улурумол без масок. Очень хорошо. Давайте мы договоримся с вами еще следующим образом. Как только вы такое увидели, пожалуйста, фотографируйте или снимайте на видео, отправляйте мне. Отправляйте мне, значит, чтобы было легче, ну, как бы оформлять протоколы, предписания, акты и прочее. Потому что пока мы доедем, Якутск хоть и большой, но он на самом деле небольшой, информация распространяется быстро. Пока мы соберемся, пока мы доедем, они уже маски оденут. Так, говорите правду о заболевших. Я делюсь с вами той информацией, которая у меня есть.
Она звучит на оперативном штабе у главы республики, который проходит ежедневно. Я в нем принимаю участие. На сегодняшний день в городе Якутске 5 заболевших, 44 больных с внебольничной пневмонией и, значит, неизвестное количество уже инфицированных заболевших людей, которые являются носителями коронавируса. Неизвестное количество. Сегодня никто это посчитать не может. Про парикмахерские я уже ответила. Значит, почему не пишут имена заболевших коронавирусом, чтобы не контактировали? Я не думаю, что информация с именами заболевших вообще возможна к распространению. Во-первых, есть врачебная тайна. Первое. Второе, есть закон Российской Федерации о неразглашении персональных данных. В-третьих, значит, более ранние даже периоды, в прошлом году, в позапрошлом году, вы читали, в Российской Федерации, например, были в России у нас такие случаи, когда соседи пытались выселить из квартиры даже онкобольных. И кто-нибудь может из вас гарантировать, что не дойдет до крайности в городе Якутске? Карта, где проживали заболевшие, она есть. Она есть. Значит, адрес мне скажите сейчас, где эта карта, как туда зайти? Карта заболевших по городу Якутску, она есть. Значит, но, как мне говорят о том, что там информация не очень хорошо пополняется, значит, обновляется не очень быстро. Ну, сейчас вот мне адрес... Так, и номер телефона. Куда я должна позвонить? Многодетные инвалиды. Ой, с детьми-инвалидами. Это не те адреса, не тот телефон. Так, значит, ну, что-то не могут мои найти, а телефон у меня занят, у меня в телефоне этот номер есть, но я боюсь, что если я сейчас выйду из прямого эфира, я обратно не зайду. Давайте сделаем так, позже я как бы напишу номер телефона. Так, ИП сижу дома, работы нет, дохода нет, как платить коммуналку, кредиты? Министр предпринимательства республики Ирина Сергеевна Высоких вот буквально за несколько часов до меня проводила прямой эфир, отвечала на вопросы. Пожалуйста, зайдите в ее аккаунт или на сайт Министерства предпринимательства Республики Саха-Якутия. Там есть вся информация о поддержке предпринимателей, в том числе индивидуальных предпринимателей. Так, как оформить пенсию по инвалидности, если все такие организации на карантине? Если у вас ранее инвалидность была оформлена, то она сейчас продляется автоматически. Еще раз говорю, зайдите, пожалуйста, на сайт Министерства труда и социальной занятости. Вся информация по продлению пособий, значит, пенсии по инвалидности, все там есть. 3000 ребенку инвалиду так и не поступили. Когда ждать? Соцзащита. Еще раз, ну давайте поступим так. Телефон-то вы никуда. Значит, 4 минуты осталось. Семен Иванович, номер телефона не говорит, что ли? Пока нет. Так, ну, с детьми-инвалидами, давайте так, ну, значит, номер телефона я вам дам. Если совсем не дают и у вас есть претензии к этому, напишите электронное письмо на мой электронный адрес, который расположен, значит, наверху указан в моем профиле. Зайдите в мой профиль, наверху указан электронный адрес. Напишите туда заявление, значит, 42 22 22. Это же номер телефона полиции, вы что? Ну вот, так говорю. Ну вот, простите меня, пожалуйста. Сейчас мы, значит, это с номером телефона разберемся. Так. Психиатр не принимает, где выгородка, не могу пойти в шоферскую комиссию, соответственно, остаюсь без водительских прав. Вопрос к Министерству здравоохранения не ко мне, не могу сказать. Ну, про дистанционное обучение. Ну, товарищи, у нас с вами режим повышенной готовности сегодня введен до 30 апреля. Это все. Ближе к этой дате смотрите, слушайте новости, нам объявят. Нам объявят, когда можно, значит,
Вот, значит, пожалуйста, мамы детей-инвалидов с пропиской в городе Якутске, которые не получили, значит, материальную помощь 3000 рублей по каким-либо причинам, звоните по телефону 42 18 70. Значит, мне подсказывают, что наш прямой эфир заканчивается. Прошу прощения, если я не успела на все ваши вопросы ответить, пишите на электронную почту, либо задавайте вопросы, значит, в комментариях. Я желаю вам всем здоровья. Пожалуйста, берегите себя. Соблюдайте, все, кто может, режим самоизоляции. Сокращайте количество контактов посещения общественных публичных мест, потому что количество инфицированных в городе Якутске на сегодняшний день неизвестно. Никто не знает. Может быть 3000, может быть 50 человек. И кто-то действительно переболеет в легкой форме, а для кого-то может быть все очень печально и тяжело. Поэтому берегите себя, пожалуйста. По возможности, значит, сидите дома. Ко всем предпринимателям, которые работают и открылись, пожалуйста, соблюдайте санитарно-эпидемиологические требования, иначе мы вас всех закроем без разбора. Так, ну, большое спасибо за все заданные вопросы. Значит, спасибо за пожелания. Я не болею, все нормально, я работаю, я на месте. Ну, еще раз, будьте здоровы, берегите себя. Всего доброго.